Всем доброго морозного январского дня. Середина января, Амурская область, город Благовещенск и хозяйство мое Бугай-Лабай. С вами Алексей. У нас на улице Пороша 2 дня. Видать, по всему Дальнему Востоку снежок идет. Немножко поддувает снег. Немножко нас припорошило. Чё. Кто-то там, что-то. Собаки соседские, да? Ой, какие. Коняшка. Ямайка у меня в январе учудила несколько драк. Разносят они мне вольер. Опять вот здесь вот надо с работы вести сварочный аппарат, заваривать, усиливать промежуточную перегородку. Я сейчас фанеру туда вставил. Придется вот так же заварить, как вот здесь заварено. Вот видите, там сверху, где примыкание шифера, снежок немножко сыпется. Но сейчас будки готовы. И собакам по кайфу. Правда, внутри у них там все в измороси. Сейчас, не знаю, попробую показать. Видите? Потолок, все там, все в инии. Собаки дышат. Давайте в Ямайке посмотрим. Она у нас особенно горячая девушка. Даже вон на входе, видите? О, смотрите, что. Пещера ледяная. Так, что там? Подстилка. Подстилка, солома, сухо, все хорошо у них. В пятницу купил уголь. Вот, кстати, посмотрите. Средний размер пенсии российской. Здесь вот эта кучка ровно на 14 700 рублей. Ну, сам уголь непосредственно стоит 13 700. И 1000 рублей услуга грузовика, чтобы привезти. Купил в пятницу, ядрит Мадрид в субботу. Не успел я его натарить по мешкам, потому что работа туда-сюда. Да уже в пятницу вечером снежок пошел. И припорошило, и вот нас уже вот вторые сутки, третьи. Порошит. Снежная зима, честно говорю, не хотелось бы. Не хотелось, не хочется, вообще никак. Иди сюда, крыска моя. Иди ближе, кстати, тут покажу. У Миды вообще здесь вот так вот все, пчелы накусали. В Ямайке немножко попроще, но все равно тоже вот шрамы. Оттекла нынче вообще прям незаметно. Моментально, как пуля просвистела. То есть 1 января я заметил. Да, конечно. Обычно-то жду примерно 2 недели, а тут получается, что 11 января вечером прихожу, смотрю, прям, ну, улан такой на взводе весь. Выпустил их погулять. Они тут на морозе 2 часика примерно
потерлись друг об друга. Но я смотрю, что мороз им кайфа никакого не сделает. Завел их в гараж. В гараже 5 минут и готово. Замок был недолгий, минут от силы 20, а то и 15, наверное. И все, на следующий день, как отшептала, ни выделений, ни интереса улана к ней, других собак. Выпустил кобелей тоже посмотреть, как они реагировать будут. Но Эрлена, она сразу гонять начала бить, прям заворачивать в бараний рог, прям здесь на территории. Вот. И Туран тоже так принюхивался, но вообще никак не это самое. Ты моя, холодно, да, лапки поджимаешь, холодно. Ну, вроде бы и не сказать, что прям такой вот прям мороз-мороз, но чуть-чуть ветерком тянет. Ну и днем там в районе 20 градусов минус у нас. Вечером там 23, 27. К крещению не знаю, будет больше, не будет. О, давай-ка морду покажи свою. Видите, что у нас тут? Так вот у нас тут все, скажи, порано все. Шрамы, морда опухшая. Хозяин алкоголик, у собак морда опухшая. В ТикТоке парень, по-моему, где-то с Бурятии или с Читы ролик снял. Показывал, ругался. Говорит, вот посмотрите, что это такое. 3000 рублей. Там кучка, ну, раза в 3 меньше была. А то и в 4, наверное. Но я скажу, что вот это тоже на 15 тысяч почти не похоже. А хватит мне это от силы, ну, чуть-чуть больше месяца. Ну, надеюсь. Ну, помимо вот этого угля, у меня еще дрова уходят. 13 тысяч машинка дров стоит. Тоже чуть больше месяца там. Ну, если растянуть, то на полтора месяца хватит. И плюс еще масло отработка. Дрова у меня здесь сложены в гараже. За маслом я, кстати, ездил. Вот выходные были. Вот бочка стоит. И еще одна бочка лежит. Не знаю, вам ее не видно. Я ее когда выгружал из машины. Вот она лежит. Короче, ездил на Бамовскую, сделал вояж. Вот выходные как раз были. В прошлый раз ролик снимал, я забыл сказать, что я совершил поездку 700 километров Сковородинский район и 700 обратно. Ну, если точнее, то 680, ровно 680 километров. Хозяйка мусор понесла. Свояк поделился маслом со мной. Вот, короче, получается вот такая вот ерунда. Масло, которое автосервис мой собирает, не хватает. Оно у меня закончилось вот как раз числа 10 января, наверное. Нет, да, 10, правильно. Я приехал, еще остатки масла у меня были. Короче, зимой у нас жить и отапливать вот такой вот каменный дом, это вообще прям задница самая настоящая. Фундамент у меня, видите, не утеплен. Вот это вот верхняя часть. Это плита залита, большая плита по площадью под всем домом. В виде пепельницы плита залита. Внизу отсыпка каменная. Вот настанет тепло. Попробую здесь залить подушку. Здесь пристрою веранду. Жена советует вот этот вход убрать вообще. Я здесь вынесу консольку, залью. И вдоль стены до 2-го этажа выложу дымоход, а сверху вот такую же трубу поставлю. И закреплю ее вон там на коньке. Вот такую трубу поставлю. Здесь вот как вот крыльцо есть, только наращу из досок, из 5-ки полы. И
фундамент. Хочу сыпучим каким-нибудь утеплителем отгородить от внешнего мира. Здесь потом, значит, засыплю стенку между гаражом и домом. Тут у меня получилось, пришлось базальтом делать. И вот видите, получается вот эта вот дорожка, плита, которую я тоже здесь заливал, ее относительно дома выпирает. Я специально не делал жестких соединений. И вот видите, волной как железо сложилось. Вот такая вот ерунда меня ожидает каждый год. Что, друзья, зажимаем кулачки. Надеюсь, течка у нас была не игрушечная, хотя хрен его знает. Потекла этот раз из азиатов только Ямайка. Прицепом у нас еще цверпинчерша одна течет, пожилая. Живанши. А эти девки у меня что-то как-то, ну, в общем, не знаю, какая-то необычная у меня нынче течка. Вот вам ара вылез, показался. Тот тоже там все, видите, заинило все. Тишь мой, жопа такая. Старичочек. Дива ругается. Ругается дива. Это моя ночная охрана. Тоже парочка, гусь да гагарочка. Этим летом буду пробовать получать от них потомство. Сейчас весной, если течка будет, то у Василисы обязательно надо будет прикладывать все усилия. Интересные моменты были. Конечно, такие вещи надо снимать, а не рассказывать. Но когда у Ямайки течка была, я ее выпускал одну. Она придет вот так вот, сядет вот здесь вот возле улана. И пофиг ей Василиса, короче. Ждала меня, когда я выпущу, пойду я. Ну, набегались они тут, наигрались. Наухаживались друг за другом. Намело тут у нас козырек. Все, друзья, жена меня зовет уголь собирать. Так что прощаюсь с вами. Всего доброго. Благовещенск, зима, Амурская область. Вот, да, мы сейчас сначала кучу подметем, потом по мешкам будем раскладывать. Вообще неудобство, короче. Нафиг не нужен был этот снег, но ничего не поделаешь. Все, друзья, всем пока. С вами был Алексей. Увидимся в следующем ролике.